Это наш в школе Гелиус. есть детский уголок. Ну, Белка, ну ты чего? Я тебе пришел снимать, а ты у нас замолчал, как ты, ничего как не делаешь. А вот у нас внизу еще обитает страшный зверь. Королик называется. Вот мы его чуть попозже внешним видом покажем. А вот Белка сейчас есть значит, очень интересно так. А еще здесь ткачки есть которые бегает, крутится, вертится. Вот. Два попугайчика. Сначала был один, потом он к нему привезли еще подружку. Им сейчас весело, они друг за другом ухаживают, не ссорятся никогда. Одному было скучно, теперь весело. Вот, хорошие попугайчики. А белк остывает, ему холодно было. Зимой было холодно, сейчас ему жарко. Он сейчас хвост распушил, и замолчает. А кролик у нас как кошка вылизывается.